Хаюшки, с вами Настя Гаюшки. Слушайте, мне сейчас какой-то пацан стучится и кричит: Настя, чтобы я вышла гулять. Я его не знаю. Сейчас я вам его покажу. Покажу и так. Я его не знаю. Смотрите. Видели? Мы очень боимся. Вы это слышали? Он сейчас стучался и залезал на забор. Я в шоке. Давайте еще раз я вам его покажу, чтобы вы разглядели. Ника, давай постоишь тут. Стойте тут, я сейчас. Смотрите. Я в шоке. Вот, я сейчас выйду и сниму его с высока. Он этого не знает, что я его снимаю и могу выложить в YouTube. Вам, наверное, не слышно. Сейчас я подойду. Вам, наверное, не слышно. Он не знает, что я его снимаю и выложу это на YouTube. Ну что, давайте я еще раз вам его покажу. Тика, стой тут. Стой тут. Я даже тапочки сниму, чтобы тихо было. Я в шоке. Надеюсь, вам его будет видно. Давайте. Он что-то говорит. Вам его не видно. Я сейчас поднимусь, и вы его увидите. Он убегает, похоже. Давайте посмотрим. Он там. Видели? Он лезет на забор. Тут рядом. Прикиньте, ребят. Мне очень страшно. Ребят, вы это видели? Сейчас вам не видно? Видно? Короче, он сейчас стучался, залезал на забор, и вы сами все видели. Вика сидит, ест от страха. В общем, ребята, сейчас я еще где-то максимум 2 минуты вам показываю и отключаюсь. Потому что нам реально страшно. Мы одни дома, вот Ника, моя подруга Вика и я. Блин, это страшно. Он стучался сейчас. Мы чуть от страха не обоссались. Вика поспелилась выйти. Вика засмеялся. Ребята, я сейчас выйду, и сами вы все увидите. Давай. Я сейчас выгляну, давай. Мы реально испугались сейчас, ребят. Ребята, блин.
Я сейчас реально испугалась. Ладно, ребята, всем пока-пока. С вами была Настя Гайшки. Всем пока-пока.